Здоровенькие ребята, вы на канале Фордмак. Ну что же, Toho 3D Eternal Night Part 1. Честно, по Тохе я максимальный чайник, не шарю за нее. Но всегда люблю посмотреть хорошие, качественно сделанные анимации. Посмотрим, что это такие. Ну что же, поехали. This is fan-made video of Toho Project. Ля. Ля, ну очень красивая. Ну, честно, в такой вот перспективе шутэмап очень приятно. Вот, знаете, шмапы японские выглядят очень прикольно. Знаете, эти все звездочки, куча разных прожектайлов. Это все офигенно смотрится. Yeah. Не, реально красота. Ох, какой пердеж мощный. Полетели, блядь. Блин, классно. О, красота. Не, блять, анимация очень офигенная, без шуток. И движение персонажей, и эффекты. Просто вах! Офигенно. Минус глаза, боже.
Тем временем какой-то дед, который в этих бамбуковых лесах спит. Дайте поспать, шухи! И где она? Давай, хоть разок, давай! Прям буйство красок, но, конечно, глаза немножко выжигает. Ух. Чё там? О! К деду все-таки пришли. Сейчас пиздить будет за то, что это шумели. Ох, бля. А нет, еще не все. Что-то крадется в бамбуке. А, понятно, еще одна битва грядет. To be continued. Ну что ж, это было офигенно, сделано классно, мощно, красиво. В общем, глазки радуются. Все, это бурлит, короче, охуенно, реально. Респект и лайк, спасибо за заказ данного ролика, блин. Побольше таких анимаций. И спокойной ночи, дружки-пирожки.